Wir reden von einer hochinteressanten Pflanze. Мы говорим с вами об очень интересном растении. Der Name der Pflanze ist Cystus incanus. Это растение называется Cystus incanus. Es ist eine Pflanze, die wächst in Griechenland und in der Türkei. Это растение произрастает в Греции и в Турции. Und hat eine pharmakologisch hochwichtige Substanz in sich. И содержит в себе фармакологически очень важную субстанцию. Vielleicht haben Sie den Begriff Polyphenole schon mal gehört. Возможно, вы слышали такое понятие, как полифенол. Polyphenole gehören in die Substanzgruppe der sekundären Pflanzenstoffe. Полифенолы, сейчас постараюсь, вторичных растительных веществ. Okay. Was können Sie mit Cystus erreichen? Чего же вы можете добиться с цистусом? Die Hauptprobleme, die wir im Immunsystem haben, Основные проблемы нашей иммунной системы sind einmal bakterielle Infektionen это, с одной стороны, бактериальные инфекции und Virusinfektionen. и, с другой стороны, вирусные инфекции. Cystus hilft besonders bei Viren. Цистус помогает особенно в случае с вирусами. Das Problem, was die Pharmafirmen haben, sie haben kein Mittel gegen Viren. Проблема в фармацевтической индустрии состоит в том, что у них нет средства против вирусов. Alles, was die Pharmaindustrie ihnen anbietet, sind Symptombehandlung. Все, что вам предлагает фармацевтическая индустрия, это средства для лечения симптомов. Wenn Sie durch einen Virus eine Bronchitis bekommen, Если вы по причине вируса заболеете бронхитом, schreibt der Arzt Ihnen zum Beispiel einen Schleimlöser auf. то врач вам предложит или пропишет средства для выведения мокроты Oder einen Hustenstiller. или средства для успокоения кашля. Das heißt, es wird nur das Symptom, das durch den Virus ausgelöst wird, behandelt. То есть, другими словами, направленное действие идет на устранение симптомов, вызванных вирусом. Ich habe jetzt leider nicht genug Zeit, um Ihnen den Wirkmechanismus genau zu erklären. К сожалению, у меня сейчас не хватит времени, чтобы объяснить вам механизм действия. Nur damit Sie schon mal die wichtigsten Informationen haben, wo setze ich Cystus ein. Но сегодня я вам дам важнейшую информацию, в каких случаях применять цистус. Bei allen Arten von Viren. А именно при всех случаях заболевания вирусной инфекцией. Sie kennen vielleicht Herpesvirus, Все знают вирус герпес, was in der Lippe Probleme macht. который, как правило, делает вам проблему на губах. Oder als Herpes zoster. Или как герпесная сыпь. Sie kennen Viren, die Ihren Herzmuskel zerstören können. Вы знаете вирусы, которые могут разрушить вашу сердечную мышцу. Sie kennen Viren, die in der Leber eine Hepatitis machen. Вы знаете вирусы, которые являются причиной гепатита печени. Es ist egal, um welches Virus es sich handelt. Неважно, о каком вирусе мы говорим. Mit den Inhaltsstoffen dieser Pflanze С теми веществами, которые содержит это растение, können Sie wirkungsvoll Viren platt machen. вы можете эффективно уничтожать вирусы. Das schafft kein chemisches Präparat. Ни один химический препарат на это не способен. Die Natur hilft uns wieder. И природа в этом случае нам снова помогает. Wo können wir Cystus noch einsetzen? Где мы еще можем применять цистус? Bei bakteriellen Infektionen, zum Beispiel nach Zeckenbiss. Например, в случае с бактериальными инфекциями после укуса клеща. Wir nennen es Borreliose. Мы называем это берлиоз. Diese Infektionskrankheit durch Zecken ausgelöst, Это инфекционная болезнь, носителем которой являются клещи. kann schwerwiegende Folgen haben. И она может иметь очень тяжелые последствия. Auch hier bekommen Sie wieder von Ihren Ärzten monatelang Antibiotika verschrieben. И в случае с заражением берлиозом врачи прописывают антибиотики. Mit sehr zweifelhaftem Erfolg. С очень сомнительным результатом. Also merken Sie sich, Поэтому запомните, Cystus bei
Viren und Bakterien sehr erfolgreich. Цистус успешно действует как против вирусных инфекций, так и против бактериальных инфекций. Es gibt Hinweise darauf, dass die Polyphenole auch bei Herz-Kreislauf-Erkrankungen sehr hilfreich sind. Есть также исследования, показывающие то, что полифенолы очень помогают при заболеваниях сердечно-сосудистой системы. Haben Sie schon mal etwas von Rotwein gehört? Вы уже слышали что-то о пользе красного вина? Kennen Sie nur Wodka? Или вы знаете только водку? Im Rotwein sind diese Polyphenole auch enthalten. В красном вине тоже содержатся эти полифенолы. Deswegen empfehlen Ärzte auch Rotwein zu trinken. Поэтому врачи рекомендуют таким больным пить красное вино. Haben Sie vielleicht schon mal gehört. Возможно, вы об этом слышали. Aber wie viel Rotwein dürfen Sie denn trinken, Но сколько красного вина вам можно пить? damit es keine Probleme mit der Leber macht? Для того, чтобы это не отразилось на печени. Männer dürfen 1/4 Liter Rotwein pro Tag zu sich nehmen. Мужчинам допускается выпивать четверть литра красного вина в день. Das ist gesund. Это хорошо. Frauen Женщины nur die Hälfte. только половину от дозы, которую можно применять мужчинам. Oh. Вздох разочарования. Und die Hälfte, meine Damen, von 1/4 А половина от четверти, уважаемые дамы, ist 1/8 это 1/8 литра, und nicht 1/2. а не пол-литра. Ich hatte gestern zum Schluss auch nochmal das Thema Krebs angesprochen. В самом конце я вчера затронул тему рака. Ich empfehle jedem Krebspatienten, egal welchen Krebs er hat, Я рекомендую каждому больному раком, неважно какой рак он имеет. egal ob Mann oder Frau, Неважно, мужчина это или женщина. jung oder alt, Неважно, молодой это человек или пожилой. neben der schulmedizinischen Behandlung Параллельно той терапии от рака, которую он получает от врача, Zystus zu nehmen. принимать цистус. Weil wir haben wissenschaftlich die Bestätigung, Потому что у нас есть научное подтверждение, dass Ihnen das sehr viel auch in der Krebstherapie helfen kann. что применение цистуса параллельно с терапией рака может очень хорошо помочь. Sie haben bestimmt schon mal selbst gemerkt, dass diese Infektionen meistens im HNO-Bereich stattfinden. Вы сами уже заметили, что очаг инфекции обычно находится в области лор, так называемой. Also wenn Sie Probleme mit Ihrer Nase haben, Если у вас проблемы с носом, mit Ihren Ohren, с ушами, Entzündungen im Hals, воспалительные процессы в горле, nehmen Sie bitte Zystus. обязательно принимайте цистус. Früh genug eingesetzt, При первых симптомах, как можно раньше. kann es Ihnen oft helfen, dass Sie keine Antibiotika brauchen. И это вам поможет избавиться от антибиотиков, не принимать антибиотики. Zystus hilft Ihnen auch, Entgiftung des Körpers zu machen. Цистус также помогает выведению токсинов из вашего организма. Sie haben gestern von mir detailliert erklärt bekommen, Я вчера вам детально объяснял, warum Ihr Körper ständig mit Giften überhäuft wird. почему ваш организм постоянно накапливает токсины. Das heißt, Sie haben auch mit dieser Pflanze ein sehr großes Spektrum, Это, другими словами, означает, что с применением этого растения вы покрываете очень широкий спектр, was Ihnen wissenschaftlich nachgewiesen что вам, и это научно доказано, hilft, diese Probleme in den Griff zu bekommen. поможет справиться с этими проблемами. Dieser Tee Этот чай ist der Anfang. – это всего лишь начало. Ich hoffe, dass Sie möglichst bald auch die Zystus-Kapseln dazu bekommen. Я надеюсь на то и рассчитываю на то, что как можно быстрее компания запустит и капсулы с цистусом на российском рынке. Die haben wir schon längere Zeit in Deutschland. Они уже долгое время есть на немецком рынке.
Und die haben natürlich noch eine bessere Wirkung, weil sie höher konzentriert sind. И капсулы имеют более высокую эффективность, потому что они содержат более высокий концентрат. Der Vorteil bei dem Tee ist, Преимущество чая в том, Sie können es Ihren kleinen Kindern auch unbedenklich geben. что вы можете давать его и вашим маленьким детям без особого беспокойства. 1-2 Tassen Tee pro Tag, 1-2 чашки чая в день, auch vorbeugend, и также в качестве профилактики, damit sie gar nicht erst Infekte bekommen. для того, чтобы дети совсем не получали инфекцию. Den Tee kann man notfalls jeden Tag trinken. И чай можно пить каждый день. Diejenigen, die gestern da waren, wissen, dass wir auch über Kolostrum gesprochen haben. Те, кто вчера был здесь, знают, что мы разговаривали и о колоструме. Kolostrum geht in Richtung Immunsystem. Колострум направлен на укрепление иммунной системы. Kolostrum stärkt das Immunsystem. Колострум укрепляет иммунную систему. Und wenn Sie Kolostrum und Cystus-Tee kombinieren, Если вы будете комбинировать колострум и чай цистус, möchte ich fast behaupten, то я хочу практически утверждать, dass Sie gar nicht erst krank werden. что вы никогда не заболеете. Wir haben mittlerweile so viele tolle Erfolge mit diesen zwei Möglichkeiten. Я имею в своей практике огромные успехи, применяя всего лишь 2 этих продукта. Versuchen Sie immer Kolostrum mit Cystus-Tee zu kombinieren. Поэтому еще раз вам совет, пробуйте комбинировать колострум с чаем цистус. Die Dosis müssen Sie so rausfinden, dass es Ihnen auch hilft. Дозировку вы должны определить таким образом, чтобы это вам помогало.